Цей випуск програми присвячуємо актуальній темі розмір пенсій, котрі призначаються інвалідам. На запитання телеглядачів відповідатиме фахівець Пенсійного фонду України у Запорізькій області. Кожен шостий, хто стоїть на обліку в пенсійному фонді України Запорізької області, інвалід. 91% – це інваліди загального захворювання. Головний принцип, котрий закладений в основу розрахунку пенсії страховий стаж та заробітна платня. Хоча є чимало тонкощів у нарахуванні, від чого залежать додаткові надбавки державна соціальна допомога. Все це вираховують фахівці, розглядаючи конкретні справи пенсіонерів-інвалідів, запевняють, що року держава піклується про них. Яким чином здійснюються розрахунки? Про це консультація спеціаліста. Страховой стаж ⁇ это период, на протяжении которого лицо подлежало общеобязательному государственному пенсионному страхованию, и в течение которого ежемесячно были уплачены взносы в пенсионный фонд. Пенсии по инвалидности назначаются в случае наступления инвалидности, которая повлекла за собой полную или частичную потерю трудоспособности. Пенсии по закону Украины об общеобязательном государственном пенсионном страховании назначаются пенсии по инвалидности от общего заболевания и инвалиды с детства. Обязательным условием для назначения таких пенсий является наличие страхового стажа от 1 года до 15 лет в зависимости от возраста на момент наступления инвалидности или на день обращения за пенсией. Пенсия по инвалидности рассчитывается в следующих размерах. Зависит от группы инвалидности и в следующих размерах. Первая группа 100% пенсии по возрасту, вторая группа 90% пенсии по возрасту, третья группа 50% пенсии по возрасту. К имеющемуся страховому стажу, который человек приобрел в силе своей трудовой деятельности, добавляется период нахождения на инвалидности. То есть с момента получения группы инвалидности до исполнения пенсионного возраста. Законодатель это предусмотрел таким образом, чтобы уравнять права и работающих, трудоспособных лиц, и уже инвалидов. Потому что в основном при приобретении инвалидности, ну, скажем так, трудовая деятельность прекращается в основном в большинстве случаев. Еще для уравнивания прав как туда способных, так и инвалидов, пенсии по инвалидности назначаются так же, как и пенсии по возрасту, с учетом, например, списка первого, то есть с учетом работы на вредных условиях туда по списку 1. То, то есть за каждый полный отработанный год на вредных условиях по списку 1 к страховому стажу добавляется еще один год. При этом, если получено трудовое увечье во время работы на вредных условиях по списку 1, время нахождения, пребывания на инвалидности засчитывается в данном случае тоже по списку 1. То есть за каждый год нахождения на инвалидности трудового увечья, которое получено в период работы на вредных работах, засчитывается еще дополнительно за один год, полный один год, еще по одному году сверху. Минимальный размер пенсии по инвалидности – Предусмотрено уровни минимального прожиточного минимума для лиц, утративших трудоспособность. На сегодняшний день это размер составляет 949 гривен. пенсиям по инвалидности устанавливаются надбавки, повышения, пенсия за особые заслуги Украины, доп... дополнительные пенсии. То есть все, все те надбавки повышения, которые предусмотрены другими законодательными актами. В частности, для инвалидов первой группы предусмотрена надбавка на уход. Надбавка на уход также предусмотрена для инвалидов, одиноких инвалидов второй группы, которые нуждаются в постоянном постороннем уходе или достигли пенсионного возраста. Эта же надбавка на уход может быть устанавливаться к пенсии и одиноким инвалидам третьей группы, которые достигли пенсионного возраста. Неработающие инвалиды второй группы, которые имеют необходимый страховой стаж в зависимости от возраста наступления инвалидности, имеют право рассчитывать и получать пенсию по инвалидности в размере пенсии по возрасту. То есть абсолютно одинаково, не 90%, а именно 100% пенсии по возрасту. На такой вид пенсии имеют право и неработающие инвалиды, второй группы, которым, неработающие инвалиды второй группы, которых инвалидность наступила уже после исполнения пенсионного возраста. И на такой вид пенсии имеют, и инвалид, имеют право инвалиды третьей группы, которые имеют страховой стаж 30 лет. Здесь уже обязательно условие 30 лет женщины 35 лет мужчины. Есть категории инвалидов, других, другие категории инвалидов, на которых распространяются нормы пенсионных законодательств, других, других законов. Это инвалиды войны, инвалиды армии, инвалиды, э, пострадавшие от Чернобыльской катастрофы, э, инвалиды от трудового увечья э, Для э, данных категорий инвалидов при расчете пенсии применяются другие критерии, чем э, для расчета пенсии на общих основаниях. Э, и минимальные размеры пенсии таким категориям, скажем так, немного выше, чем, выше, чем пенсия инвалидам от общего заболевания. Так, например, инвалиды войны, к примеру, первая группа инвалидов войны, так же, как инвалиды-ликвидаторы Чернобыльской катастрофы, первая группы, не могут получать пенсию меньше, чем 2704 гривны 65 копеек. Если инвалид получил травму вследствие работы на шахте, и имеет необходимый стаж работы, подземной работы, его размер пенсии может быть меньше, чем три прожиточных минимума для нетрудоспособных лиц. И такой размер на сегодняшний день это 2847 гривен. Поэтому, когда, если говорить о средних размерах пенсий по инвалидности, то нужно их рассматривать именно по категориям пенсионеров. У нас разные категории инвалидов, поэтому средний размер э -э, разный. К размеру пенсии могут быть в каждой категории пенсионеров могут добавляться те или иные виды доплат. Например, к пенсиям-инвалидам Чернобыль, от Чернобыльской катастрофы к основному размеру пенсии проводится доплата дополнительной пенсии за вред, причиненный здоровью. Эта доплата зависит от категории данных инвалидов. Например, если первая категория пострадавших вследствие Чернобыльской катастрофы, то в данном случае к основному размеру пенсии проводится доплата первой группы 50% прожиточного минимума, второй группы 40% прожиточного минимума и третьей группы 30% прожиточного минимума. Другим лицам, инвалидность которых связана с Чернобыльской катастрофой, также проводится выплата дополнительной пенсии в размерах тоже от прожиточного минимума. Первая группа 36%, вторая группа 24% и третья группа 18% от прожиточного минимума. К пенсиям инвалидов войны, к основному размеру пенсии проводятся выплаты повышения в соответствии с законом Украины об общ... о статусе ветеранов войны. Это повышение рассчитывается в процентном отношении от прожиточного минимума и также зависит от группы инвалидности. Так инвалидам войны первой группы проводится повышение в размере 50% прожиточного минимума, второй группы 40% прожиточного минимума, третьей группы 30% прожиточного минимума. Кроме этого, если инвалид войны нуждается в постороннем уходе, к его размеру пенсии выплачивается также государственная социальная помощь. Размер этой государственной социальной помощи зависит от группы инвалидности, категории пенсии и категории инвалида. Так, к примеру, группа, первая группа для инвалидов, первая группа инвалидов войны под группа А, размер государственной социальной помощи составляет 100% прожиточного минимума. Вторая группа, это уже меньше, государственная социальная помощь может колебаться от 15% до 100%. Это касается инвалидов войны. В первую очередь нужно сказать, что пенсионное обеспечение данной категории инвалидов подлежит под закон Украины об общеобязательном государственном социальном страховании несчастных случаев на производстве. До тех пор, пока не внесены изменения в порядок исчисления пенсии данной категории инвалидов. Органы пенсионного фонда назначают пенсии пенсионерам, которые получили травму на производстве в соответствии с законом Украины о пенсионном обеспечении, которое действовало до 2004 года. В соответствии с данным законом пенсия назначается независимо от того стажа, от стажа есть стаж у этого инвалида или нет стажа этого инвалида, и пенсия рассчитывается в процентном отношении от заработной платы, которые который получал человек до получения травмы. Так, инвалиду первой группы трудового увечья или профессионального заболевания пенсия исчисляется 70% от его заработной платы, второй группы 60% заработной платы и третья группа это 40% от заработной платы. Также минимальный размер пенсии для данной категории пенсионеров-инвалидов 949 гривен, то есть минимальный прожиточный минимум. В 2014 году также планируется повышение, дважды повышение пенсии в связи с ростом прожиточного минимума, это с 1 июля, с 1 октября. Такое повышение предусматривает статья 28 закона Украины об общеобязательном государственном пенсионном страховании. Связано это с тем, что... Минимальный размер пенсии не может быть меньше, чем прожиточный минимум. Кроме этого, с 1 марта 2014 года будет проведен перерасчет пенсии всем, в том числе и пенсии по инвалидности, который связан с тем, что в прошлом году, в 2014 году, повышала средняя заработная плата по стране. И с 1 марта 2014 года пенсии будут увеличены на коэффициент повышения средней заработной платы по стране за 2013 год. Все эти перерасчеты, которые я сказала, будут проведены в беззаявительном порядке. То есть людям не нужно обращаться в органы пенсионного фонда для того, чтобы их провели. Мы их проведем автоматическим способом в себя на месте. Если вас интересуют другие важные темы, телефонуйте а спеціалісти дадуть вичерпну відповідь на ваші запитання. Хай щастить! До побачення!